Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь гарячу лінію. Сьогодні ми будемо говорити про транспортні питання. Про це нам розповість начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради Іван Присяжний. Нагадаю вам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому долучайтесь до нашої розмови. Студійний телефон 76 92 42. Хотів би розпочати з цін. І пропоную нам разом подивитися інформаційний сюжет. Прошу. Світлана, мама третьокласниці, жаліється, що водій не захотів вести її дитину за 2,50, через що малечі довелося вийти з салону, адже більше грошей при собі не було. У нас была уже такая ситуация, что ребенку предложили выйти из маршрутки. Ребенок молча вышел. Немножко поразила ситуация, что взрослые, которые находились в маршрутном такси, никто из них не заступился. Мата восьмиречной школярки Анжелика додає, что в упадке, когда детей школьного века выгоняют из салона, при спробе скористатися правом пильгового проезда, не поодиноким. Но есть случаи, когда грубят ну, и дети, после этого они просто не хотят садиться в маршрутке, они боятся, им проще пойти на тот же трамвай-троллейбус или с мамой За руку постоять, тому що вони самі за себе постоять не можуть. это отражается, як я вважаю, потом на психике ребенка. Це не такое таке отношение к детям. Постанову про пільговий проїзд дітлахів міськвиконком видав ще 10 квітня. В ній чітко зазначено, що правом пільгового проїзду можуть користатися школярі у віці від 6 до 14 років із 1 вересня до 15 травня, в незалежності від того, чи є у дитини в наявності учнівський квиток. Далеко не всі миколаївці, миколаївці батьки знають про продавал. пільги на проїзд для школярів. Стверджує. У міську управлінні освіти, а таких учнів, що підпадають під дію постанови, у нашому місті 25 тисяч. Ось така ситуація. Пройшло п'ять днів з моменту, як ми працювали над цим сюжетом. Як зараз змінилася ситуація і чи є такі випадки, про які варто нам було поговорити? Кричуще. Да. Здравствуйте, Олексій Ніколаїв. Здравствуйте, Ніколаївці, дорогі. Значит, что касается тарифа 2,50 и вообще тарифов наших городских на маршрутные перевозки, 2,50 было принято у нас решением от 10 апреля нынешнего года, решение номер 251, в котором, согласно пункту 3, установлено, что дети в возрасте от 6 до 14 лет имеют право проезда в общественном транспорте нашем, в маршрутном такси по цене 2 гривны 50 копеек. Стоит отметить, что есть постановление Кабинета Министров Украины номер 176, согласно статье 159 которой человек имеет право приобретать детский билет по сниженному тарифу, по сниженной цене на 25 процентов меньше от действующего тарифа. На сегодняшний день это составило бы в нашем городе 3,5-4 гривны в зависимости от тарифа на перевозку, который рассчитывается от длины маршрута и других прочих составляющих. Это решение мы приняли, это пятница была, 10 число, после этого мы и в пятницу, и уже в следующий понедельник, то есть 13 числа проводили совещание, проводили расширенные с, с руководителями фирм-перевозчиков. Все они были предупреждены о том, что первое, надо размещать информацию в салонах автобусов об этом решении, для того, чтобы как можно быстрее оперативные наши люди узнали о том, что есть такая возможность, что исполнительный комитет По ініціативі городського голови прийняв таке рішення, і зараз його треба внітримати всеми швидкими темпами, нашими масштабно і оперативно. Чи потрібні учнівські квитки нашим учням, які користуються міським транспортом? Ну, позиція у нас така, що діти. не, нуждаются в каких-либо удостоверяющих документах, хотя бы с той стороны, потому что любой человек может определить, ребенок это от 6 до 14, по крайней мере от 6 до 12 даже можно так сказать. Или не ребенок, или это уже взрослый человек. Если родители сами понимают, что да, 14 лет, либо же 13, сейчас у нас такая акселерация, может водитель не понимает. Для избежания конфликтных ситуаций было бы хорошо, чтобы у него был ученический билет, но замечу, что мы не прописывали это решение, и это не должно быть основным требованием со стороны водителя. Никто не должен отказывать ребенку. Четкая позиция как мэра, так и, естественно, управления транспорта Николаевского городского совета. Раз, давайте поговорим про полную вартость квитка. Коли йшла мова про підвищення тарифу до 4 гривень за проїзд у міському транспорті, вартість палива становила 25 гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Нині ж вона становить 1980-21, десь так. Тобто знизилась знижила, вартість, і чи нема тепер підстав для зниження вартості проїзду і цих 4 гривень? Что касается тарифов на перевозки, значит, у нас согласно всех методик расчетов тариф рассчитывает отдел цены ценовой политики Николаевского городского совета, управление экономики подразделения специальное, которые перевозчики подают свои экономические обоснования на поднятие тарифа. Скрупулезно специалистами тщательно все это изучается, даются заключения на основании этих заключений уже принимает решение исполнительный комитет городского совета. Что касается тарифа 4 гривны, в тот период, который вы заметили, до 27, по-моему, гривен была стоимость дизельного топлива, расчет был произведен. Расчет заключался, точнее, выводы, необходимый тариф, согласно этого расчету, должен был составлять от 5 гривен до 7 гривен 50 копеек. Тут еще и больше, наверное. Да, намного больше. Это учитывая, расчет производился исключительно по одной статье по повышению дизельного топлива, то есть на все составляющие, которые очень важны для развития транспорта, для поддержания его механического состояния, исправного, качественного, для, возможно, приобретения нового подвижного состава для предприятий перевозчиков. Все это должно было быть именно в таких рамках. Но опять же, волевым решением исполнительного комитета, мэра, зама и управления транспорта было принято решение о тарификации 4 гривен, учитывая социальное положение в стране, учитывая политическую ситуацию, учитывая то, что на сегодняшний день не, не каждый, не все николаевцы смогут тот тариф, который был высчитан, оплатить и проехать, соответственно. Давайте сделаем я... паузу и послушаем нашего глядача. Доброго дня, вы в эфире. Добрый день. Витаем Будьте добры. Добрый день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вы можете ответить на вопрос, детям войны льготы в маршрутках полагаются или нет сейчас? Да, конечно. Конечно, полагаются льготы и детям войны при наличии соответствующего удостоверения, которое показывается водителю, и человек проходит и бесплатно осуществляет проезд на маршруте, который ему удобен, который необходим. Спасибо за звонок. Мы говорили про вартість 4 гривні, Насколько это было важно втримати цену и с точки зрения социальной, и политической? Да, что касается, продолжим по тарифам. 4 гривны мы установили, учитывая социальную ситуацию нашу на тот момент. Потом, да, как вы правильно заметили, пошел на спад уже стоимость э, горюче смазочных материалов. Э, упала достаточно значительно, после чего должен, согласно методике расчетов тарифов на перевозку пассажиров, автомобильным транспортом должны были присматриваться тарифы. Отдел цен к силовой политики наш Николаевский да, предоставил нам такую информацию, что так как поднималось исключительно по статье топлива, а такие как ТО1, ТО2, аккумуляторы, шины то есть необходимые составляющие да, для каждого транспортного средства, все это не пересчитывалось, не, уч, не, не было учтено ни в коей степени. А это без этого абсолютно никак не сможет дальше не то, что развиваться, а выжить даже это отрасль. Вы понимаете, что за последнее время, последние лет 5, наверное, очень маленькое количество было приобретено нового транспорта перевозчиками нашими городскими. И те люди, которые приходят на маршруты города, да, есть машины в хорошем состоянии, естественно, они все лицензированы, то есть вопросов не вызывают в отношении своего качество, имеют ли они право выходить. Каждый день проходят они перед выездом проверки, но это не новый состав. И для того, чтобы обновлять его хоть каким-нибудь образом, то есть приобретать, наши перевозчики должны иметь тариф, должны иметь хороший тариф, тот, который обоснован. Но на сегодняшний день, опять же, учитывая все наши за и против, вот 4 гривны мы стараемся держать. Дякую за комментар. У нас звонок. Доброго дня, вы в эфире. Виталий, здравствуйте. хочу подсказать или, может быть, как-то поделиться да, вот с вами, с руководителем. То есть на, каждой, на каждом маршруте, на конце, как правило, имеется газовая или дизельная заправка. То есть мы представляем себе, что в основном транспорт сегодня городской ходит или газ работает, либо на дизеле. Почему бы все эти умные товарищи, так сказать, называемые перевозчики? Почему бы им не скинуться, скажем, и не купить топливо, и оставлять на конечных заправках на хранение? Так уже ж будет стоить он не 20 гривен топлива, а отсюда будет и себестоимость ниже. Спасибо. Спасибо за запитання. Понял, спасибо. Действительно хорошая идея. Но дело в том, что перевозчики, мы не имеем права в их экономическую деятельность, финансовую внедряться, что-то обсуждать. Как предложение, да, и у нас ближайшее будет совещание. Естественно, я озвучу ваше предложение для наших руководителей предприятий перевозчиков. Спасибо. Мы говорили про про проезда, и нам телеглядач запытал про... В тому числі і про паливо, з чого будується вартість проїзду? Паливо це лише одна складова, але є ще. Ви розповідали техобслуговування, матеріали. Тобто, як ведеться ця робота, і що ви можете сказати про вартість саме. Как разраховывается в артеисе? Значит, ну, более детально, я же уже сказал, отдел цен и ценовой политики этим вопросом занимаются. Они полностью все это изучают, знают и статьи, и расходы, и методики, и все остальное. Но основные, то, что я уже озвучил, это ТО1, ТО2, это аккумуляторы, это шины, это другие составляющие механического характера, это масла. Это топливо, это зарплаты, это отчисления, то есть все это в общем берется и рассчитывается по методике. Есть mm -hmm. специально утвержденные методики, согласно которым, исключительно согласно которым, проводятся расчеты отделом цен. Раз, давайте послухаем его за прошу. Я просто хотела Итак. внести такое предложение, что для того, чтобы не было раздоров никаких между клиентами и водителями, просто нужно, чтобы в каждом салоне... Были вывешены таблички, где ясно и четко написано, оплата за проезд 4 гривны, школьники 2,50, льготники, какие перечислить, бесплатно, и все, и тогда никакой водитель не будет против. Понял, спасибо. На ваши слова отвечу, что на сегодняшний день, что касаемо тарифа, у всех есть, естественно стоимость проезда указана либо на самом на видном месте то есть человек заходящий в транспортное средство уже знает по чем, да почем будет проезд в данном транспортном средстве льготные категории указаны на схеме которая размещена в салоне каждого транспортного средства мы проводим проверки есть механики на предприятиях которые при выпуске на линии проверяют наличие этих трафаретов, этих табличек, э, схем движения, на которых указаны э, перечисленные льготные категории. Отдельно их выписать, наверное, это будет не совсем правильно, потому что там они указаны, но на сегодняшний день очень их много, этих категорий. Скажу вам так, что сегодня в городе Николаеве около 135 тысяч человек имеют право пользоваться льготным проездом. Это очень большая цифра. И вы понимаете, сколько это категорий. Это и ветераны, и дети войны, как вот был звонок у нас в студию, пенсионеры, и очень их много этих категорий. Сейчас все перечислять мы с вами, не знаю, очень долго, наверное, будем. Сразу скажу тоже, как информация для людей, чтобы уже немножко ориентировались. У нас с 1 июня наша... Власть уже принимает решение, уже принято такое решение о том, не городская, а наше общеукраинская. Да? Приняли решение о том, что с 1 июня уже сокращается количество льготных категорий, там останется буквально ветераны труда, участники боевых действий, инвалиды первой, второй группы. В принципе, вот это основные категории, которые будут пользоваться, продолжать пользоваться правом льготного проезда. Что касается, опять же, тарифа и 2,50 для детей. Учитывая это количество льготчиков, которое я сказал, 130 тысяч, учитывая количество школьников наших, это тоже 35-40 тысяч человек получается. И почему 2,50, откуда оно взялось? То есть мы посмотрели, да, тариф 4 гривны. Он сейчас дает хоть, никак, хоть маленькую возможность нашим перевозчикам улучшить качество услуг. То есть Основной у нас упор сейчас идет в соответствии цены и качества. Если наш Николай Электротранс так и продолжает гривна 50 перевозить людей, а школьников они как возили давным-давно, так и продолжают на сегодняшний день абсолютно бесплатно осуществлять эти перевозки, и все на этом как бы у них так и продолжается. Ничего не меняется в нашем электротранспорте. Они всегда в любое время нам помогают. Коммунальное предприятие есть коммунальное предприятие. Давайте сделаем паузу, повернемся да. через хвилину. Прошу, вы в эфире. Да, хотелось бы узнать, это а ось комиссийный отдел транспорта выезжал На мікрорайон, на ми проводили перевірку кінцевих зупинок. Чому не проводили її? Чому ви обрали саме на ми? Хотілося б дізнатися. Адже з іншими зупинками кінцевими дуже великі проблеми. До прикладу, це привокзальна площа, старий залізничний вокзал, там третій вісімдесят дев'ятий вимітають все з машин, все сміттям усіяно. Чому там інспекція з благоустрою? Вона регулярно буває. Вона не хоче помічати і до пільговиків. Нехай ваш гість озвучить, що не один, не два пільговиків маршрутних таксі мають приїжджати. Наскільки мені відомо, скільки сяде. Це цим шляхом пішли харків'яни, до прикладу. І якщо водій там десь проштрафився, його просто заносять до чорного списку. І більше йому потім дуже проблематично влаштуватися взагалі. Чому в нас, чому ми не можемо? Дякую. давайте трошки прояснимо нас питання з двох частин: санітарний стан кінцевих зупинок, і яку кількість повинен перевозити водій у своєму авто, коли він працює на маршруті, села закону України существлять перевозки льготних категорій водій має без обмеження міст. То есть ни один, ни два, а сколько есть мест в автобусе, любой желающий имеет право воспользоваться этим и проехать в нужном направлении это по льготчикам. Значит, что касается у нас санитарного состояния. Сейчас у нас фундаментально достаточно идут построения отношений, скажем так, и приведение в порядок наших пассажирских перевозок, в том числе и санитарного состояния, и конечных. У нас есть достаточно большое количество разработок которые будут внедрены уже в ближайшее время. Проверки. Проверки мы осуществляем не только на Намыве. Это, может, одно то, что было Озвучено то, что было видно, то, что люди увидели через, благодаря средствам массовой информации. Также мы проходили, проводили проверки практически во всех микрорайонах, практически по всех конечных, на всех. Были со всеми перевозчиками совещания проведены, на которых мы озвучивали про необходимость и установление мусорных баков и контейнеров. Кстати, когда мы проводили проверки, на конечных были такие необходимые баки, также санитарное состояние, каждый диспетчер, который там находится, либо предприятие привлекает человека, который должен следить И за порядком, доказать. так точно. В случае нарушения этих санитарных норм тут же предупреждается предприятие о несоответствии норм, которые на сегодняшний день там были обнаружены, и сразу тут же устраняются все эти недостатки по конечным. Но для того, чтобы еще как-то улучшить, для того, чтобы не проводить постоянно эти проверки и уже как бы задним числом давать какие-то рекомендации, какие-то нашим руководителям предприятий, перевозчиков, и касаемо благоустройства этих конечных остановок, первое, это мы будем сейчас уже в проектах, уже по Кульбакино размещено графики движения транспортных средств, либо на целый день, так как это у нас будет в Матвеевке, сейчас уже в работе находятся данные схемы, данные таблички. Так как в Кульбаке, но ну, у нас в вечернее время были проверки, проблемы, проверки постоянные. Мы... Так точно. Мы сделали расписание именно в вечернее время. Если там днем и утром проблем никогда в принципе не было, то в вечернее время там на протяжении долгого времени были у нас нарекания со стороны людей. Сейчас и перевозчики уже смотрят, видят это отношение наших ну, властей к этому вопросу уже два раза, как говорится, повторять не приходится. Плюс эти графики мы разместили для удобства как жителей, так и самих перевозчиков, потому что они четко знают, в какое время им надо прибыть на ту или иную остановку. По кульбаке эти графики у нас размещены от поворота кульбакинского и до конечной на самых важных местах. То есть там есть школа, там есть вот этот сам поворот, где идет скопление людей. В вечернее время, которые хотят направиться туда непосредственно в Кульбакино, Містам, де вони проживають. Далі, що ще я можу сказати, ну, все, санітарні сподіваюсь, норми, так. Да. Сподіваюся, городяни візьмуть до відео цю інформацію. У мене питання: от ви торкнулись що, діяльності Миколаїв електротрансу. А який зараз там стан справ на цьому підприємстві? Чи там він отримав маршрути, як будуть да. працювати, да. і чи, чи вистачить їм ресурсу? Так, да, що касається Ще наверное, 4 месяца назад, полгода назад мы свою позицию озвучили о том, что это наше приоритетное предприятие, что касается перевозок. Опять же, мы плавно будем ходить от тарифа к нашим вопросам. То же самое тариф. Мы установили тариф, мы должны людям предоставить альтернативу, право выбора. То есть не только у них есть возможность двигаться, передвигаться на маршрутных такси, но также сейчас большое количество людей уже вернулось слава богу, на наши троллейбусы, на наши трамваи. Предприятие уже работает, работает хорошо, работает регулярно, естественно, без боев, что самое главное. Восстанавливают они своими силами подвижной состав, при этом значительная экономия средства. Восстановлено уже три троллейбуса, которые были в в полностью непригодном состоянии. То есть это был металлолом, по большому счету, один каркас стоял. Все обновлено, эти троллейбусы уже находятся на маршрутах нашего города. Электротранс в наше предприятие проводит сейчас тендер, провело, еще результатов нет по, по закупке нового подвижного состава. Были выделены средства для приобретения 10 троллейбусов, 10 авто автобусов большой вместительности. Сейчас я расскажу, с какой целью. 10 троллейбусов. Давайте сделаем вот. паузу и послушаем черговый дзвонок. Да, конечно. Прошу, добрый вечер. Здравствуйте. Витаем. Здравствуйте. Я жительница Калиновки. И вот подойти к остановке, ну, невозможно. Грязь, вот особенно на Баштанском mm -hmm. шоссе, вот где конечная, mm -hmm. вот. 109 Калиновка, ну невозможно, грязь, обплевана, обхаркана. Я не знаю, водители подъезжают тоже выметают мусор с маршрута, но я не знаю, как-то можно посодействовать. Да, конечно, учитывая то, что 109 маршрут это областной маршрут, это не маршрут, который мы контролируем, который мы распоряжаемся, но тем не менее я то, что вы озвучили, передам в облдержадминистрацию, администрацию, точно такое же управление транспорта, как у нас, чтобы они посодействовали, приняли меры, устранили недостатки. Спасибо за звонок. Ми говорили про Електротранс, про те, що підприємство працює стабільно, оновлює склад і планує закупити нову техніку. Так, да, продовжимо. Почему там в этом перічні було 10 автобусів. Миколаїв електротранспорт, предприятие, яке зараз повністю. внедриться в, авто, в автобусные в пассажирские перевозки, автомобильным непосредственно транспортом, не электротранспортом. Для чего? Для создания, во-первых, здоровой конкуренции, во-вторых, это предприятие, которое будет абсолютно полностью соблюдая все требования действующего законодательства, принимать на работу водителей в соответствии с требованиями законодательства, которое будет находиться на маршрутах, так как согласно договору они должны это делать с 6 до 11 без боев. И это предприятие, на которое мы непосредственно имеем, ну, это коммунальное предприятие, влияние, Бажа, которое, которое так точно, которое будет... Э, ранее нас не подводило, и в этом вопросе точно так оно нас подводить не будет. А чего высточить сколько техники? 10, 10, Туб -туб. Нет, конечно, конечно же нет, но учитывая наши сегодняшние реалии, это уже, скажем так, очень хорошо. За последние годы, за последние десятилетия, было приобретено меньше, чем планируется приобрести сейчас. Это огромный шаг вперед, это действительно важный шаг со стороны, опять же, наших руководителей мэра, который эту отрасль, будет возрождать наше коммунальное предприятие, действительно ставить его на тот уровень, который будет конкурентоспособный, который будет помогать нашим гражданам. Те троллейбусы, трамваи, которые сейчас приобретаются, они, возможно, будут, опять же, это результаты тендера, будут не, будут не нашего производства заграничные, что само по себе уже, вот на примерах Евротранстик-Сервиса, может, естественно, вы видели эти большие автобусы, очень удобные. Да, они не новые, но тем не менее, нареканий на их работу со стороны сплошной благодарности, потому что действительно для людей это удобно. Микрорайон Матвеевка сейчас перевозится в полном объеме, да, там бывают небольшие срывы, они связаны с тем, что большая часть... Техники находятся на ремонте, немножко им недостаточно финансирования. Почему? Потому что они в полном объеме перевозят льготный контингент. Чуть ли не 70% их пассажиров составляют зараз... именно они. А это компенсация, которую они ждут. і після отримання вже будуть приводити в порядок свій подвижної состав і тим самим кількість транспорту транспорта. Матвієв. Я думаю, ми про це поговоримо вже наступного разу. А зараз час нашої передачі добігає кінця. Ви дивилися гарячу лінію. У студії працював Олександр Молодцов. Про транспортні питання нам говорив начальник управління транспортного комплексу зв'язку та комунікації Миколаївської міської ради Іван Присяжний. Дякуємо за участь у нашій Спасибо. передачі. Спасибо. До зустрічі в ефірі. Дякую, до свидания.